Друзья, всем привет! С вами, как всегда, я, Юлия Баталова, и сегодня я вам расскажу, как мне просто живется в Турции. Шучу. Сегодня я расскажу все, что сама знаю, что чувствую, что происходит с нами в повседневной жизни каждый день. Все расскажу так, как есть, без преувеличения, не буду ничего скрывать. Так что сначала, наверное, познакомимся с теми, кто на канале впервые. Мы уже третий год живем в Турции. Всей семьей переехали в Турцию с 3 детьми. Поначалу мы жили в Газипаше 1,5 года. Там купили квартиру. И сейчас переехали в город Силивке. Это пригород Мерсина. Наверное, ближе даже будет к Газипаше, к Алании. И здесь мы работаем. Точнее, у меня муж работает официально на Аккую. Это атомная электростанция, которая строится совместно Турция-Россия. Переехали мы сюда именно по работе и живем здесь уже где-то, с января прошлого года, то есть с этого года, с января с этого года. И буду делать вставочки вообще города этого Силивке. Недавно ездила по городу и снимала как раз для вас. Буду добавлять эти видеоролики в свой рассказ, чтобы вам не было скучно на меня смотреть. Конечно же, этот ролик будет, наверное, полезен в первую очередь тем, кто именно конкретно сюда собирается на работу, потому что вы мне все пишете, очень много вопросов. Я здесь даже написала ваши вопросы, буду потихонечку отвечать на них и буду рассказывать вам. И, конечно же, это будет интересно, наверное, тем, кто вообще в Турцию собирается, интересуется этой страной, кому вообще интересна жизнь в Турции. И погнали. Наверное, самое главное – это какие цены сейчас в Турции, да? Хочу сказать, начать сначала, да, когда мы переехали сюда, нас очень сильно привлекло то, что здесь было очень дешево. Дешево было действительно дешево. Допустим, мясо даже стоило так же, как и у нас. Но это около 2,5-3 года назад. Я помню, курица была 30 лир. Это где-то 120 рублей за килограмм. И это еще такая отдельная ножки, я помню, филейная часть. То есть это все было очень дешево. Сейчас же стоит это где-то 150, 200, то есть смотря какие части курицы. Говядина также стоила 165 лир, помню, когда мы только переехали сюда. Сейчас же говядина стоит 480 лир. Допустим, я лично покупаю. Поэтому цены, конечно, очень сильно поменялись. И те, кто сюда едет на работу, имейте в виду в кафе, где-то в ресторанах, питаться здесь дорого. Если это, конечно, не какая-то там забегаловка типа фастфуда, допустим, у нас недавно в Силивке открылся Бургер Кинг, и это, наверное, на данный момент самый дешевый фастфуд в этом городе. Почему? Потому что там, когда покупаешь всякие там сеты по акции, получается действительно дешево. Например, если мы приходим семьей, можем там по бургеру себе позволить лир на 300, то в обычном каком-то кафе-ресторане, в кафе даже, тут все кафе даже называют ресторанами, здесь можно, допустим, на человека поесть на 300 лир. Если нормально поесть, то на человека выходит где-то 300 лир. Сами посчитайте, это где-то, наверное, в районе 800 рублей. Да, да, конечно, если, допустим, взять обычный только сухой суп с хлебом, это может выйти вам где-то в 150-200 лир. Да, и, конечно же, этот суп будет привычный нам, допустим, какой-то русский суп, да, 150-200 лир. Если там, допустим, просто они делают чечевичный суп без мяса, без ничего, просто суп-пюре, то он, возможно, даже обойдется в 100 лир, да, но это тоже 200 с чем-то рублей. То есть, по сути, в кафе, в ресторанах здесь кушать очень дорого. Например, если в суши-бар зайти, это в районе Ташуджу, там есть такая хорошая забегаловка, кафе, не знаю, ресторан, да, где подают суши. Мы сидели, наверное, полгода назад еще, и
было реально очень дорого. Мы там оставили на 5 1800 лир. Сами подумайте, то есть один раз ходить в суши, в роллы, ну, мы как бы нормально купили, всем по роллы, там по 8, по 6 штук. Муж заказал себе суп, и это все вышло на 1800 лир. То есть это как бы не маленькие деньги, ну, примерно, наверное, 5-6 тысяч, да, пусть будет. И поэтому как бы сюда, если ехать, нужно обязательно уметь готовить. Но готовить с детьми приходится постоянно. Вы, наверное, сами видите, кто у меня на канале не впервые, я часто готовлю. Мы любим вкусно покушать, в принципе, как и другие, наверное. Я часто готовлю и роллы, и суши, и вот на выходные у меня были хинкали и пельмени, все это приходится делать дома. И я даже вот на днях сижу с мужем, разговариваю, я говорю, а если бы я работала, то просто эти все деньги, которые я зарабатывала, мы бы тратили, наверное, на кафе, всякие вот такие вот вещи покупать. Да, здесь можно, конечно, покупать на заказ, но, поверьте, это тоже недешево. Даже вот пирог недавно на день рождения муж хотел себе заказать. Есть пироги от 400-500 лир, да, вот обычный как бы пирог, но он обычный, самый простой. А вот какой вот, ну как бы такой интересный пирог, если заказывать уже такой вкусный, хороший, то он будет где-то 800 лир. Вот, ну как-то так. В общем, по поводу кафе я сказала, в кафе действительно дорого питаться. На нас 5 это, ну, как минимум 1000 лир. Ну вот действительно так, сколько раз мы уже заходили. Если это какая-то нормальная, существенная еда какая-то, да, именно приготовленная, не фастфуд тяп-ляп там и дали вам. Да даже если фастфуд брать, вот помимо Бургер Кинга остальные, тоже где-то 1000 лир выходит на нашу семью, как минимум. И то там придется в чем-то себе отказать, немного сэкономить, взять поменьше бургера там или что, в общем, как-то так. 1000 лир это минималка, наверное, если вы семья с детьми, в кафе сходить. Вот, ну это где-то 3000 рублей. Вот, многие спрашивают, вот они едут сюда на работу, и как это вообще как бы получается, как выбрать квартиру, как же это все сделать. Люди, не пообщавшись с работодателем, конкретно начинают искать, задаются вопросами. Ну, вообще, как бы, да, по-нормальному, я бы посоветовала бы вам все-таки уточнить все у работодателя. Работодатель обязан вам предоставить всю информацию. Я понимаю, я сама тоже, когда мы сюда ехали, точнее, у меня муж сначала поехал на неделю сюда, потом мы приехали. Так как мы уже жили в Турции, мы могли себе позволить, да, там пожить у себя, потом приехать. Но мы там долго не задерживались в Газипаше, мы с семьей приехали через неделю. Ну, потому что мы просто не можем без друг друга жить. Вот, и не можем себе позволить надолго уезжать друг от друга, хотя некоторые люди могут себе позволить. Вот, и получается, что муж уехал сюда, он жил сначала в гостинице. То есть ему предложили такой вариант: давай поживешь в гостинице, найдешь квартиру и уже перевезешь сюда свою семью. Он согласился, конечно же, и вообще есть так специальные отделы, я думаю, в каждой организации, где сидят вот прям целая толпа людей, которые занимаются этим. И, конечно же, для чего они сидят? Для того, чтобы вам отвечать на ваши вопросы. И поэтому, когда вы уже конкретно решили, что вы приезжаете сюда, и вы уже все на стадии оформления документов, вам должны позвонить именно с этого отдела, и вы должны все обсудить. Вы должны прям для себя выписать все вопросы, которые вас интересуют. Мы именно так и сделали. У меня в голове было куча вопросов, и я просто задавала эти вопросы мужу, мы записывали это все, мы постоянно думали, обсуждали все, вот, и получили, конечно же, ответы на все свои вопросы именно оттуда.
Я смотрела видеоролики, да, здесь там смотрела блогеров, но я, к сожалению, не нашла вообще практически блогеров тут. Просто видеоролики какие-то, оттуда-отсюда, непонятные, без всяких вот таких вот объяснений, и поэтому я как бы ничего для себя не нашла. Хорошо, что появилась тут я теперь, я могу вам немножко рассказать, дать хоть какую-то информацию, и мне это приятно, потому что я несу какую-то полезность, да, вам, вот, и для меня это очень ценно, очень сильно важно. Поэтому при трудоустройстве некоторые компании предоставляют гостиницы, и вы можете себе позволить все это время, пока находитесь в гостинице, конечно же, в пределах разумного, вы не будете там месяцами жить, вы можете себе позволить искать квартиру. Вот, и тут второй вопрос сразу, а можно ли снять квартиру без риэлтора? Вот, и как это сделать, чтобы не попасть на мошенников? Вот был такой вопрос. Никак, да, на мошенников вы можете попасть, тем более вы не знаете здесь никого, города не знаете, как же вы определите, мошенник это или нет, да? Если бы вы здесь находились, вот, допустим, у нас скоро договор расторгается, мы собираемся квартиру новую искать, и мы хотим уже сами, без риэлтора, что-то найти. То есть я могу сама лично уже ходить, разговаривать, и все видеть, все щупать, все смотреть. Да, вот теперь я могу себе позволить. Но мы даже живя в Турции, да, мы даже не думали про такой момент, чтобы приехать сюда и самим лично снять квартиру без риэлтора. Конечно же, мы обратились к риэлтору, и, конечно же, мы отдали вот эту комиссию, которая составляет месячную аренду за квартиру. И нам пришлось отдать эти деньги, да, и поэтому как бы я всегда советую, конечно же, обратиться к риэлтору первый раз, потому что риэлтор, ну и, конечно же, и риэлтора тоже нужно искать нормального, чтобы это не получился какой-то мошенник. Поэтому, конечно же, нужно через кого-то там, чтобы кто-то вам посоветовал хорошего риэлтора. Вот. А в группах, да, есть группы русские в Телеграме, эти группы вам тоже скидывают в компании, нам вот тоже так же. Там можно тоже сидеть, смотреть, да. Там тоже есть варианты, там такие бешеные цены, вот серьезно. Через риэлторов можно еще найти каких-то там более-менее такие варианты, которые еще не успели закинуть в эту телеграм-группу. Ну, я так считаю, если риэлтор хороший, если риэлтор нормальный, он, конечно же, подыскивает самые такие классные варианты быстрее-быстрее, и они сразу, как горячие пирожки, расходятся, потому что очень много людей сюда приезжают, уезжают. Здесь вот такая вот постоянный поток вот такой вот туда-сюда, туда-сюда. У всех свои обстоятельства, я не говорю, что здесь плохо, и поэтому все уезжают. Нет, у всех. У кого-то там причина одна, вторая, третья, десятая, и поэтому я не буду в это вдаваться, да, в подробности. У всех свои какие-то причины приезда, уезда. Вот. Поэтому вам предоставляется время, вы можете здесь подыскать еще такой момент. Спрашивают, а вот предлагают там заселиться, бесплатное жилье от организаций. Да, и такое есть, друзья. Есть вот район Ешиловаджик, куда переезжают в основном не семейные, без детей. Почему? Потому что в этом районе нету ни садиков русских, да, каких-то там частных. Именно этот район, он такой больше для турков, да. Возможно, в скором времени там все появится. Вот недавно Мигрос открыли. Но ехать оттуда, вот семейным до сюда, это как бы расстояние не маленькое. Сколько тут, я не знаю, ну, у меня муж, это вот ближе к работе, у меня муж едет с работы каждый раз, ой, не соврать, 1,5 часа, что ли, туда и обратно. Вот представьте, насколько расстояние далекое. Тут 50 километров, наверное, где-то. Вот, и поэтому, друзья, вот сразу отвечаю, и вот такие вот вопросы даже мне не надо задавать. А почему я не смогу там жить?
Если ты только работаешь и ты один, почему бы ты не смог там жить? Конечно, ты сможешь там жить. Но это вот такой вот район, куда это как спальный район, куда можно приехать просто спать. Да, то есть там ни рынка вроде как не бывает, как я понимаю, там нету частных садиков, там нету русских садиков, там просто вот предоставляют жилье именно в тех районах. И нам тоже предлагали. И среди коллег мужа тоже там люди переехали туда, у кого как бы, да, дети нету вроде как. Но если у вас есть ребенок, то он будет 1,5 часа ехать до школы или садика. Ну, потому что там вы куда его отдадите, если только в государственное что-то там может быть. И то вам его не предоставят. Вот, школа возможно, но садик нет. Вот, мы ходили, когда жили в Газипаше, в садик государственный. Мы, как бы, у нас дети к турецкому языку приучены более-менее, да, они сейчас более-менее разговаривают. Мы как бы хотели в государственный попасть. У меня есть очень много видеороликов на канале, я вам рассказываю, там, почему мы не смогли попасть, что там, какие есть моменты. И все, кто мой канал смотрит, в курсе уже всего, можно сказать. Да, и в Газипаше, как мы жили, и в школу мы со старшим ходили, и какие происшествия там были в Турецке, и какие тут ребята, и какой тут менталитет, это все я рассказываю. Часто рассказываю, понемножку вас ознакомливаю, да, с этим районом, с местностью, вообще с Турцией. В Газипаше очень много интересных моментов было. Кому интересно, перелистывайте вниз, там вот старые видеоролики, это все про это. Вот, и все жизненные ситуации я старалась все рассказывать. Вот, ну а сейчас дальше продолжаем. В общем, давайте детские сады, раз уж затронули эту тему. Детские сады. Друзья, у меня прям вот реально есть такой ролик, где я ищу, хожу в детские сады. Мы ходим в турецкий частный детский сад. Он стоит сейчас, в данный момент, куда мы ходим, 8000 лир. 8000 лир – это и обучение, и питание. До этого мы ходили вот сюда через дорогу, Нурия Чекир, куда обычно все многие дают, но он поднял цену. Там было как бы достаточно дороже, поэтому мы оттуда решили уйти. И поэтому я искала долго, у меня есть целый ролик, куда только я не ходила. Здесь есть варианты частных турецких садов. Почему именно частные? Потому что государственные нас не взяли, вы можете тоже посмотреть. В плане того, что нам нужен был на весь целый день, на полный день. Здесь есть государственные садики на полдня, и они очень дешевые, туда могут вас взять. Но нам хотелось на полный день. Есть государственные садики, которые на полный день, они еще после обеда предоставляют всякие кружки дополнительные. Вот как бы там тоже платишь, но намного дешевле. И туда нас не взяли, потому что там не было места. А если бы я знала заранее, мы бы, конечно, пошли бы туда. Вот. Ну, потому что частный садик как бы не дешевый, и нам оплачивают только 2 детей. У нас 3 детей, из них только 2 организация оплачивает. Поэтому за одного полностью мы платим сами. В садик, русский садик от организации мы стоим в очереди. Вот был как раз вопрос, как попасть туда. Попасть туда нелегко. Да, я слышала, что если оба родителя работают на станции, то попасть как бы есть больше возможностей, да? У кого работает только один, а у нас, напоминаю, только муж работает, я занимаюсь ютубом, а также я занимаюсь атами. Я не работаю на этой станции, поэтому у нас как бы возможность попасть меньше. Но при этом мы не спешим туда попадать, потому что там ценник ого-го какой. И если у вас также одного ребенка приходится оплачивать самим, конечно же, вы будете выбирать что-то подешевле. Например, если так посмотреть, там что-то около 18 000 лир выходит за месяц. А сейчас мы платим за одного ребенка 8 000 лир плюс трансфер 1600. Ну, 9600, грубо говоря, 10 000 лир у нас уходит с кармана. 10 000 лир и 18 000 лир. Конечно же, это разница ощутимая, поэтому мы ходим в турецкий
частный садик. По поводу детских садов я вам рассказала. Можете поконкретнее посмотреть видеоролик. Дальше был вопрос по поводу телефонов и связи. Очень-очень такой вопрос, как бы, да, важный. Даже те, кто просто сюда приезжает туристами, для них тоже это очень важно. И давайте я вам расскажу по поводу связи, да. Ну, наверное, те, кто приезжает вообще в Турцию первый раз, у кого нет ВНЖ, они оформляют туристический номер телефона, да, ну, симку. И она самая дешевая, говорят, что продается в ПТТ. И самую дешевую лучше приобрести там, для туристов именно. Ну а для тех, кто приезжает сюда уже конкретно, да, я так понимаю, для тех, кто от организации, то есть именно в организации работают, там делают симку, вот эту вот корпоративную, которую оплачивают сами. Ну а как бы тем, кто, да, грузом еще вдобавок приехала сюда, ну то есть семья, да, приехала, как же им быть? Они пока терпят, пока не получат ВНЖ и не оформят симку такую, как бы, да, для тех, кто уже имеет ВНЖ. Эта симка сейчас тоже не дешевая. Я очень долгое время ходила, искала, какую же связь лучше выбрать. У меня есть ВНЖ уже давно. Мы в Газипаше, пока у меня муж не работал, не имели права оформлять симку годовую. Она дешевле. Там не меняется ежемесячная абонентская плата. И в этом плане намного выгоднее. То есть почему? Потому что я помню, мы начинали 150-200 лир, потом переросло в 300, потом переросло в 400, 450. И когда я сюда переехала, узнала, что теперь можно оформить симку на мужа годовую, потому что он здесь уже работает, да, и я оформила симку водафоновскую, она с договором на год, называется фатурала. Фатурала – это значит, что вы ежемесячно будете платить одну и ту же стоимость. Оно не будет уже увеличиваться, и это, ну, огромный плюс. То есть вот у меня до января договор, и где-то, нет, до февраля. И в феврале мне надо будет его уже перезаключать уже по новой цене. Вот, пока что мы платим 260 лир в месяц. Вот кому интересно. Вот, на себя симку одну, на сына оформили. Но при этом, здесь еще есть одно но, при пребывании в стране какое-то время ваш телефон блокируют. Вот. Если у вас два слота, сначала заблокирует один слот, в тот, в который вы поставите сим-карту турецкую, именно этот e-mail заблокируют. И поэтому вам нужно, как бы, нельзя вот переставлять в разные слоты. Если вы поставили в турецкую симку в один слот, в другую не переставляйте. То есть не светите второй слот. Вот. И поэтому, как бы, у нас истекло время, у меня заблокировали слот. А так как у меня один слот вот на этом телефоне, на айфоне, у меня iPhone 11, очень хочу давно уже его поменять. Вот, мы узнали, что есть еще и виртуальный слот, можно сделать на каждый телефон. Называется eSIM. Вы приходите и на ваш номер телефона, вот этот турецкий, делают eSIM. То есть у вас уже в слот ничего не вставляют, просто у вас виртуальная карта, SIM-карта, за которую вы за это отдаете 300 лир, по-моему, если я не ошибаюсь, и они вам ее открывают. Открывают опять-таки на 3-4 месяца, на 3 месяца. И этот слот, конечно же, опять блокируется. И поэтому у меня вот недавно как раз-таки такая ситуация получилась. Я сделала уже eSIM, он у меня заблокировался. И у нас такая ситуация была, то, что у нас есть один турецкий телефон. Мы его брали как раз старшему сыну, когда он учился в Газипаше, ему нужен был телефон. И теперь как бы мы купили ему новый iPhone, и у него как бы там 2 слота, пока еще не заблокировали, то есть ему не нужен. Потом у меня начал муж ходить, так как у него телефон заблокировали, а у него обычный китайский телефон, Android. И его заблокировали, в общем, он начал этот турецкий телефон брать. Мне сделали eSIM, то есть вот так вот выкручивались. В итоге мы узнали, что, оказывается, можно перепрошить Android, не iPhone, Android. И если это не Samsung, какая-то там известная марка, если это просто какой-то китаец, вот, например, у мужа был Huawei, что ли, или какой-то вот наподобие, здесь можно перепрошить телефон.
Это, конечно, по секрету, там, ну, мне кажется, это, наверное, не официально, то есть это прям, наверное, не разрешено, хотя офисы есть. Офис в Селивке и офис в Тошуджу есть, оказывается. В общем, за 600 лир мы перепрошили телефон мужа, и он мне отдал турецкий телефон. Ура! Теперь у меня телефон, то есть телефон, не телефон, а связь у меня теперь есть. Поэтому, друзья, с телефонами и связями вот такая вот тут бильберда. Давайте идем дальше. Еще спрашивают развлекаловки для детей. Развлекаловки в плане, есть ли на улице площадки, игровые комнаты, вообще как бы куда можно сходить. Ну, давайте расскажу так, что площадки детские здесь имеются. Все разного состояния. Все разного состояния телефоны. Так, сейчас еще запишу для вас. Вспомнила. Отдаленность. Все. Так, все разного состояния. На улице, когда ходишь, замечаешь, что есть новые площадки, можно поиграть, да, то есть везде, короче, площадки есть. Вот. Найти площадку несложно. Игровых комнат для совсем маленьких есть небольшая игровая комната здесь в Селивке, в Тошуджу не знаю, возможно, тоже есть. Есть всякие такие маленькие уголки, даже в кафешках, такие вот моменты небольшие совсем есть. Но вот такая, чтобы была игровая комната там со всякими аттракционами такими большими, как у нас, допустим, в Татарстане, здесь такого нету. Даже если ехать в Мерсин, вот мы были в Сая-парк, у меня муж был в форуме, там, конечно, да, есть развлекаловки, но они также не таких огромных размеров. Но есть, там есть как бы, это в Мерсин. Вот. Здесь абсолютно ничего такого нету. Если только самим что-то придумывать, там, допустим, снимать кафе, звать каких-то там клоунов, как они, не клоуны уже называются, вот эти вот, которые проводят мероприятия, то есть на день рождения как-то вот это вот можно, конечно же, самим что-то придумать как-то. А так, чтобы готовая, большая такая развлекаловка, нет. Вот. Дальше. Давайте рассказывать дальше. По поводу, вот, кстати, я вот вспомнила только что, пока рассказывала, вот эта школа, да, начальная для русскоговорящих, русская, это 1, 2, 3, 4 класс, она находится между Тошуджу и Селивке, то есть вот сейчас вот если от Селивке ехать, она как бы тоже находится в таком месте, я даже видеоролик вставлю, у меня есть фрагмент, в таком месте, где вообще никто из русскоговорящих не живет. Это такой район, что там, ну, не очень красиво все смотрится. Ну, вообще, как бы, вот это вот расположение, конечно, мне не очень нравится. Для более старших классов, после 5-го, все ездят сюда, вот недалеко от нас. Там такая хорошая школа. И там раньше была вроде турецкая школа, ее оборудовали под русскую школу. В общем, для начальных классов ехать тоже, конечно, надо. И знаете, вот сейчас вот для заказчика, кто именно на Акую едет работать, да, давайте немножко расскажу. Тут, то есть заказчик сам, да, и есть подрядная организация. И вот кто именно работает на заказчика, они для них строят даже новый поселок. Вот недалеко как раз от этих школ, недалеко от больницы. Но это такое место, вот действительно, знаете, как будто бы отдельный такой райончик будет, но он как бы далек от цивилизации. Не знаю, что там будет. Наверное, будут все-таки магазины, Мигрос и все вот такое вот. Но это как бы не в городе, не в Селивке, не в Тошуджу, это отдельно. И больница здесь также, и такие большие учреждения всегда почему-то строят как-то отдаленно от города. То есть они находятся вот в середине между районом Тошуджу и между районом Селивке. Селивке это вообще, по сути, большой такой Ильче. Вот как, знаете, вот Алания есть, да? И в Алании много-много районов. А в Салар это тоже Алания. Или, допустим, на примере Анталии. В Анталии есть много-много районов. Допустим, какие там районы всякие, я уже забыла. Даже вот, допустим, Сиде это тоже Анталия считается, да? Допустим, Алания это тоже Анталия. Но здесь то же самое. В Селивке есть как бы сам вот этот город Селивке, есть районы Тошуджу, Атакент, это тоже Селивке, по сути. Но вот есть сам город Селивке, и мы вот проживаем именно тут.
И здесь у нас получается недалеко от нас старшая школа, у нас старший сын 10 класс ходит, недалеко от нас тут садики частные турецкие, и вот дети на трансфере ездят, да, то есть все близко. И так как бы и магазины, и какие-то школы государственные, и, конечно же, и вот сам Белидье тоже в Селивке находится, то есть все по сути здесь. Вот. И единственное, у нас здесь вот Селивке разделяет река. Кто на канале не впервые, я много раз показываю, я еду вот по этой дорожке беговой, либо велосипедной, как ее назвать, еду, постоянно снимаю вот этот момент, показывала даже реку, Гёксу называется, да, и вот есть эта сторона реки, и мы заселились именно тут, я замечаю, да, и осознание приходит вот со временем, что все-таки эта сторона реки, она больше подходит для нас. Здесь более чисто, здесь более культурные люди живут. А вот та сторона, извините, конечно, не очень. Потому что я замечаю, что именно там ходят вот эти вот дети, вот которые, да, я не знаю, дети сирийцев или кто они, да, приезжают. Вот видно то, что они в таких не очень одеждах ходят, да, вот тапки у них на ногах, носков нету, грязные они все. И даже вот когда мы недавно останавливались там играть с детьми, мы остановились, и мы сразу потом уехали оттуда. Ну, причины как бы были свои, неприятно там находиться, поэтому эта сторона реки все-таки, конечно, лучше. Это по секрету вам рассказываю, друзья. И, в общем, школа русская, да, раз уж мы пришли, как раз таки вот эта тема школа русская, спрашивают, какая форма, да, вообще спрашивают в школе вот эта русская форма, там турецкая школе. Вообще в Турции заведено так, в турецкой школе обычно, в основном, да, старший класс это темные джинсы и футболка в один цвет какая-то, да. По сути, это все не надо покупать в России, и здесь даже дешевле, выгоднее. Ну, там в России, в Казахстане, может быть, откуда вы едете, города СНГ. И вот у нас, допустим, да, в школе старший сын, если это русская школа, тоже как бы форма такая, больше даже, наверное, тут нет формы, больше, наверное, такая как бы, просто вот в один тон там, что-то вот, допустим, однотонное, не сильно яркая, но свободная форма, можно сказать. Поэтому по поводу формы переживать не надо. По поводу канцелярских товаров я как раз таки в садик рассказывала в видеоролике по поводу садиков, тоже можете посмотреть. Вот, ну, по поводу формы я сказала. Еще часто задают вопрос по поводу зарплаты, да? Какая у вас зарплата, что там хватает, не хватает, какие еще зарплаты платят, да? По поводу зарплаты я не имею права оглашать, потому что как бы это все конфиденциально, да, и мой муж, конечно же, тоже, как и все остальные, подписывал какой-то договор о неоглашении этого, поэтому я не могу оглашать. Что только хочу сказать, да, примерно, допустим, сколько уходит на семью с 5 детьми, да, на все про все. Ну, у нас вот у всех разные затраты, и лично у нас выходит где-то, наверное, уже 120 тысяч рублей в месяц. Ну, это туда-сюда, я не знаю, это может быть квартплата, то, все, но вот реально у нас выходит 120 тысяч рублей примерно. Это на двоих взрослых плюс 3 детей. Вот такая вот сумма выходит, действительно так оно и есть. Вот честно как бы. Если, допустим, человек семейный с одним ребенком, возможно, где-то 1080 рублей уходит на такие вот какие-то там туда-сюда, там, ну, нужды, да, питание, там, квартплата, там, вот это все. Одежда там может быть тоже как бы, да. Если шиковать, конечно же, больше нужно. Если же, может быть, где-то там сэкономить, может быть, меньше у вас получится потратить. Ну, примерно так. Вот. Так что по поводу зарплаты, хватает или нет, это, конечно, все индивидуально, друзья. Конечно же, еще медицина. Я бы хотела сказать, те, кто едут сюда, просто вот, допустим, у вас там муж едет сюда вахтовым методом, я слышала, что кто едет сюда вахтовым методом, тут не предоставляется жилье. У нас же как? Вот мы снимаем эту квартиру, у нас за жилье оплачивает работодатель, да? Конечно же, есть какая-то определенная сумма, в которую вы должны вот, вместиться, да? А тех, кто сюда едет вахтовым методом, я слышала, что не оплачивают. И, конечно же, это все индивидуально. Может быть, кто-то сможет договориться. То есть, да, если у вас в договоре прописано все это, конечно же, у вас, может быть, и жилье и оплатят, да. То есть, это все лично можно, да, обсудить. Но в основном все, кто едет сюда вахтовым методом, я так слышу, что им предоставляют какое-то небольшое жилье, допустим, да, и все, как бы только на этого человека. Вот, и если там
люди, которые хотят сюда приехать вахтовым методом, и семья там с одним, с двумя, с тремя детьми приезжают вместе с этим человеком, кто работать устраивается, и вы снимаете какое-то большое жилье, это, возможно, не будет компенсироваться. Поэтому как бы будьте осторожны, читайте свои договоры, читайте бенефиты. Почему? Потому что это ведь даже вот если брать ВНЖ, это же оформляют ВНЖ для тех, кто сюда приезжает работать. Если вы просто от себя еще берете семью свою, да, они приедут без оговоренности этого с организацией, им нужно будет отдельно еще делать ВНЖ, а это тоже затраты. И ежегодно надо со своего кошелька платить. То есть ВНЖ, если дают, допустим, мужу на год, да, ну, мужчине, допустим, его семье тоже дадут только на год. И то это надо ходить, все самим делать. Если организация за вас, за семью все оплачивает, это организация делает. Поэтому вот эти моменты очень тонкие, нужно уточнять. Если, конечно же, там едет муж, допустим, еще и жена, то в таком случае, конечно, там и на семью выгодно все это делать. Вот. И медицина также. Вот, допустим, с СГК я оформляла, у меня есть видеоролик, как я оформляла, ходила, я рассказывала про этот СГК. Тоже есть свои нюансы. Пока вы не получили ВНЖ, вы здесь медицину бесплатную не сможете получить. У меня недавно знакомая подруга поехала на скорой в частную клинику Олбамед и отдала просто за скорую 9200 лир. Я обалдела, она тоже обалдела. Но благо, что организация как бы возвращает. Пока нет ВНЖ, возвращает, да? Но ведь организация, если не прописано в договоре, что они будут за семью еще все вот это вот возмещать, вам не вернут просто эти деньги, если какой-то случай, не дай бог. То есть вот эти моменты, конечно же, нужно учитывать. Вот, все моменты, особенно если вы едете с детьми, учитывайте. То есть, если я вот рассказываю, что у нас там медицина бесплатная, это нам предоставляет организация. То есть, муж работает, ему оформили СГК, я детей под этот СГК тоже всех, то есть, они все вошли в СГК, я ходила, это оформляла, только после этого я имею право ходить и этой страховкой пользоваться. Вот этот момент тоже. Государственная клиника, просто подойти, какая-то консультация, там просто даже, да, тоже будет стоить денег. Там 800 лир, что ли, уже. Мы это все проходили в Газипаше. Мы очень большие деньги тратили, я помню. Я очень сильно переживала, я через это проходила. Поэтому я как бы вас предупреждаю, чтобы вы как бы понимали, что эти моменты нужно учитывать. Вот. То, что как бы я вам показала свою жизнь, это не означает, что на всех это распространяется. Это все нужно оговаривать с организацией. Обязательно все вот эти моменты нужно уточнять. Я говорю, вот когда у вас уже стадия оформления договора, пропишите все вопросы. Скажите конкретно, мы хотим поговорить по этому поводу. Вам обязательно дадут звонок, чтобы этот отдел вам позвонил и все объяснил. И в этот момент расспросите все моменты, все нюансы. Запишите, потому что я вам могу ответ вовремя не дать. Вы можете не ту информацию услышать, да, и не так понять. Поэтому вот этот момент, вот этот ролик больше даже я, наверное, снимаю ради этого, чтобы людей не вводить в заблуждение, чтобы люди как бы понимали, куда едут. Вот. Дальше. Право на работу, вот спрашивали. Право на работу имеет в Турции каждый, если организация официально вас оформляет. Если организация не заинтересована в оформлении вас, конечно же, вы здесь неофициально не сможете работать. Если кто-то узнает, что вы здесь неофициально работаете, просто вас депортируют. Вот такие вот правила, такие законы. Если организация, допустим, если у вас муж работать приехал сюда, и вы хотите устроиться, да, но у вас ВНЖ семейный, вам нужно переделывать будет этот семейный ВНЖ в рабочую визу. И эту рабочую визу вы сами просто так не сделаете без организации. Это делает организация. Поэтому вам нужно такое-то, чтобы организация была заинтересована в том, чтобы вас взять. Тогда она начнет делать вот эти все моменты из документации. Вот. И поэтому как бы я работаю удаленно. Я для себя удаленную нашла работу в виде Ютуба, да, и мне нужны хоть какие-то копейки на свои затраты, чтобы я могла себе косметику какую-то купить, чтобы я могла себе позволить, чтобы как бы не просить постоянного мужа, чтобы у меня была какая-то все равно денежка в кармане. Поэтому я уже давно как бы об этом задумалась, еще была в России, когда, и начала заниматься Ютубом, начала заниматься, обучаться, создала канал, да,
Об этом я расскажу, сколько я зарабатываю попозже. Вот, допустим, с одного канала у меня там $2000, да, за эти все 2 года, да, денег пришло. С другого канала столько-то. С Атоми я сейчас тоже начала зарабатывать столько-то. Все это я вам расскажу. По поводу Атоми. YouTube, понятно, это я блогер, да, у меня там 3 канала. Все 3 канала у меня монетизированы. Вы можете по ссылкам переходить, смотреть другие каналы. Подписывайтесь. Кстати, у меня есть еще и кулинарный блог. И по поводу Atomy, это удаленная работа также, это корейская косметика, можно ее удаленно распространять и при этом зарабатывать. Вот. Просто регистрируете, косметику вы не продаете, вы не продажами занимаетесь, а просто регистрируете людей. Люди пользуются, вам приходит кэшбэк в виде денег. Так что это можно оформить с помощью самозанятости. Самозанятость оформляется удаленно, это очень быстро. В России все это прозрачно, все уже это все сделано не только в России, и в других странах, поэтому это тоже классная работа. Вот. В общем, я сейчас занимаюсь тем, что я инвестирую свое время в такой вот пассивный доход. У меня будет пассивный доход в старости, то есть я не буду ходить, думать, как же мне на эту пенсию жить, у меня будет пассивный доход. То есть если кто-то хочет, обращайтесь ко мне, я вас тоже научу. Вот. Дальше. В плане менталитета тоже вот был, ну, как бы вопрос. Люди иногда некоторые приезжают, думают, что турки такие хорошие, здесь так прям все рады вам. Есть часть людей, которые не очень рады будут вам, то есть у них вот как бы это их страна. И вы должны понимать, что вы приезжаете сюда как гость. И вести нужно себя, конечно же, как гость. И поэтому в этом плане тоже как бы нужно понимать. Да, турки очень хорошие, очень вежливые, очень приятные, но помимо турков здесь еще есть и вот люди из других стран, которые приехали. И как бы у всех разный менталитет. Всякие ситуации бывают. Я как бы лично это, конечно, рассказываю всем, но вот так вот в соцсетях нежелательно как бы об этом говорить, поэтому я не особо об этом распространяюсь. Но у меня есть видеоролик, где я рассказывала вот в Газипаше, с чем мы столкнулись, что у нас произошло. Те, кто на канале не впервые, все они это знают и смотрели. Вот. Дальше, по поводу бенефитов я сказала, да, бенефит это что вообще? Бенефит это вот бумажка, где написано условие, что вы имеете, приезжая сюда на работу. Допустим, вы имеете определенную сумму на вашу квартиру, да, на какую сумму вы можете снимать квартиру. Вы смотрите, вы читаете все это бенефит, это ваш личный бенефит. И когда вы приезжаете сюда в организацию работать, вы должны это изучить. Договор, бенефит, все это нужно, конечно же, изучать. Вот. По поводу кимлика, да, вот кимлик, многие не знают, что такое. Кимлик, по сути, это паспорт означает. То есть и турецкий паспорт кимлик, и наш кимлик. Но наш это ВНЖ больше, это вид на жительство. Вид на жительство дается в Турции сейчас, да, при покупке жилья от 200 тысяч, да, евро. Вот мы до этого жили, тогда было от 75 тысяч евро, у нас был кимлик по ТАПу, ну, то есть ВНЖ по ТАПу. Сюда мы приехали, у меня муж оформил ВНЖ по работе, по рабочей визе, и теперь у нас семейный ВНЖ. Вот, поэтому как бы вот эти моменты, это тоже можно в интернете посмотреть. Вот. Имеет ли семья право здесь находиться, если у мужа есть договор? Да? Если как бы у вас муж работает вахтовым методом, и он приезжает сюда всего лишь на 3 месяца, ну, наверное, у вас только на 3 месяца будет возможность здесь тоже находиться. Да? И то как бы вахтовым методом делают ли визу на 3 месяца. Вот это тоже момент как бы надо уточнять. Вот, поэтому семья имеет право находиться в том случае, если у мужа есть рабочая виза. Вот, рабочая виза, допустим, если у вас у мужа на год, значит, вам тоже на год дают, и вы имеете право находиться. Вот, по поводу ЦГК сказала. Ну и напоследок, наверное, вот машины, да, спрашивали цены на машины. Машины здесь дорогие, говорят, что здесь дороже. Вот. Ну и если вы будете заезжать на своей машине, еще имейте в виду, что через 2 года вы должны будете покинуть. То есть машина должна покинуть Турцию, и не только машина, но еще и вы должны на полгода отсутствовать, если вы хотите завозить ее обратно. Вот. Если вы не хотите ее завозить, можете оставить, как бы сами обратно возвращаться, да? Но при въезде обратно, если вы на той же машине хотите вернуться, то вы должны сначала полгода с ней отсутствовать. Вот такие вот правила. Но есть выход такой, если вы приезжаете на своей машине, то вы
можете заплатить госпошлину. Вот. Где-то там кто-то делал $5000 вроде было. У кого какая машина, у кого какие цены. Поэтому госпошлину тоже нужно оплатить и оставаться на своей машине. И такое есть. Некоторые люди как-то покупают там, здесь растаможку делают, что-то такое. И вот по поводу этого я не в курсе. Но сразу говорю, что здесь самые дешевые машины, наверное, это где-то 1 000 000 лир. Ну, такая как бы она будет. И дешевенькая. Вот. Примерно так. Такие цены. Также телефоны. Телефоны здесь дорогие. Вот. Поэтому телефоны как бы хочется здесь купить, но он будет недорогой. Почему как бы, да, потому что айфоны, вот эти все, они очень-очень-очень дорогие. А если покупать где-то за границей и сюда привозить, то это опять-таки нужно вот какое-то время, либо какой-то телефон недорогой, который будет раздавать интернет, потому что скоро, там сколько-то по истечении какого-то времени его вам как бы заблокируют, слоты заблокируют. Вот. Ну и по поводу, конечно, самое такое приятное, то, что как бы круглый год все-таки в Турции овощи, фрукты. Есть страны, конечно, даже покруче Турции, да, например, Таиланд, тоже очень много овощей и фруктов, там вообще климат шикарный. Ну, мне здесь тоже климат нравится. И вот я сижу в футболочке, мне жарко, на балконе светит солнце. В Турции погода классная, даже вот сейчас ноябрь месяц, да, некоторые купаются, конечно же, климат шикарный, в Турцию хочется приезжать, я понимаю, сама тоже так же мечтала о Турции. Вот эти вот овощи, фрукты постоянно, да, можно ходить на рынок, все это в доступе, все это под боком, каждый день можно зелень кушать утром на завтрак, то есть вот эти моменты, конечно, да, мне здесь нравится. И вот, наверное, на этом буду все-таки заканчивать. Очень большой ролик получился, но я думаю, что этот ролик многим поможет, которые сюда приезжают работать на Аккую, на атомную электростанцию, которая строится в Турции, в Силифке. Россия, Турция, да, совместно строят вот такую вот атомную электростанцию, поэтому здесь очень многие приезжают работать из России и остаются здесь, приезжают к ним родственники, мамы, папы в гости по 2 месяца. У нас вот у соседей снова приехала вот мама, она здесь по 2 месяца проживает, и не только она, тут по дому тоже у всех родителей приезжают. У меня недавно тетя приезжала, тоже ей этот город очень сильно понравился, она говорит, вообще еще приехала. То есть, да, здесь хорошо, конечно, жить хорошо в этом плане, да, но работать надо обязательно, потому что все очень дорого. Это не наша страна, нужно это учитывать. Мы здесь всего лишь гости. Всем хорошего настроения, всем желаю счастья. Знаете что? Как говорится, рыба ищет где поглубже, да, люди ищут где получше. Нужно всегда искать лучшего, везде видеть позитив. Если вы видите негатив, вы закрываетесь, и возможности вас, новые какие-то хорошие возможности вас обходят стороной. Поэтому нужно всегда искать позитив во всем и стремиться всегда к лучшему. Поэтому будьте счастливы, радуйте друг друга, любите друг друга. Желаю всем хорошего настроения, конечно же, мирного неба над головой. Всех люблю, всех целую. Всем пока.